Мы несем к людям основной месседж, что мы партия, которая в первую очередь говорит о экономическом возрождении Украины, о возрождении промышленного потенциала, о возрождении экспортного потенциала, о возрождении инвестиционного климата Украины, о возрождении социальной и культурной сферы. Мы говорим о том, что мы люди, которые исповедуют мир, которые говорят о том, что Украина должна стать самой богатой, самой крепкой страной в центре Европы, между Европой и Азией, которая должна занять свою уникальную нишу и не искать куда и к кому прибежать, а должна вырасти и стать очень богатейшей страной с огромным потенциалом. Действительно, мы реально собрали хороших специалистов во всех отраслях и промышленности, медицины, э директора школ, преподаватели вузов, техникумов, представители агропромышленного комплекса. Это те люди, которые сумели своей жизнью показать и доказать, что можно жить, можно нормально организовывать жизнь, а не просто не идти по течению. Також під час конференції презентували програму соціально-економічного розвитку Дніпропетровської області на період до 2020 року. Вона складається з чотирьох основних етапів, які охоплюють майже всі сфери життя регіону від децентралізації до соціальної безпеки. Вже через п'ять років за цим планом Дніпропетровщина має міцно стати на ноги та покрукувати шляхом відродження. Ефективне І правильне розподілення фінансів – це саме і основна наша задача. Опит показує, що фінанси и в области более чем достаточно для того, чтобы полностью создать современную прогрессивную инфраструктуру, не привлекая кредитных средств. Второй элемент, на котором будет строиться формула строительства в это формула консолидации вертикали местных советов. Я на конкретном примере могу очень четко доказать, что консолидация вертикали местных советов дают возможность провести масштабный инфраструктурный проект в течение одного бюджетного года, который будет иметь свое начало и окончание, а не так, как долгостроен стройки, школы, стадионы, которые строятся десятками лет и когда ежегодно утопают в десятки и сотни миллионов гривен. Надея Басич, Тарас Иванов, новини 9 каналу.